гости, бабушки, дедушки. Мы рады сегодня приветствовать вас на нашем празднике. Спасибо огромное, что вы сегодня пришли разделить его с нами. И у нас одна просьба, не судите нас строго. С нами сегодня выступают малыши. Поэтому, что бы они ни сделали, как бы они ни рассказали свой стишок и не спели песенку, это все равно первый шаг в их настоящую смелую жизнь, которая нам всем предстоит, особенно им, прожить в Америке. Спасибо, ребята. Любой из нас, конечно, ждет веселый праздник, Новый год. Но больше всех на свете ждут этот праздник дети, мальчишки и девчонки. Вас приглашаем в зал. Возле елки новогодней состоится карнавал. С Новым годом поздравляем! И наш праздник начинаем! Хлопайте и подпевайте! С нами Новый год! Встречайте! Раз, два, три, и раз, два, три, сколько мальчиков хороших, посмотри! И раз, два, три, и раз, два, три, сколько девочек хороших, посмотри! Мы за руки возьмемся, мы встанем в хоровод, попляшем, посмеемся и встретим Новый год. У Дедушки Мороза всегда полно хлопот, но никогда не больно нам встретить Новый год. И раз, два, три, и раз, два, три, сколько мальчиков хороших, посмотри. Кружится планета вокруг своей оси. Запомни песню эту и всем ее неси. У Дедушки Мороза всегда полно хлопот, не надо несерьезно нам встретить Новый год. И раз, два, три, и раз, два, три, сколько мальчиков хороших, посмотри. И раз, два, три, и раз, два, три, своих пап и мам. Помашите им ручкой. Все, всех увидели? Да. Все, не успокоились. Мы продолжаем. Снова к нам пришел сегодня праздник елки и зимы. Этот праздник новогодний с нетерпением ждали мы. Арианочка поздравляет всех гостей. Дети, спать по лампе поздравляет всех! Приближайся, по земле бежайся, у ворот и бежим, гости ждет. Браво! Браво! Умница моя! Поет громко и красиво. Поем мы с мамой.
лапки, вокруг елки хоровод. Огоньки на елках, славный праздник Новый год. Жаль, бывает редко. Елочка сверкает, радуясь нас. Мы за ручки дяди и пути из пьяса. Браво, моя умница! Сабиночка рассказывает. Елочка зеленая. Гости к нам радость. Детка принесла поклонись. Умница моя! Дэниел красиво рассказывает. Наверху звезда. Усы горида. Елка горит всегда. Браво! Садитесь красиво, девочки, садитесь. Девочка маленькая и Полиночка выходит. Маленькая девочка. Давайте. На садике много девочек. Так, начинай, спасибо. Девочка говорит. Не слышу. Громко. Нет, еще раз. Громко. Браво. Полиночка красиво. Елочка. Елочка. Веселый. Будем. И кружим. Браво! Молодцы, мои девочки, садитесь красиво. Вы небольшой. Красиво наша елка, красиво наша елка. Тут еще и высота, и высота. И вершина веткой полкой, и вершина веткой полкой достает. Я-я-я,
Больших праздников. Ханука, Крисмас и Новый год. Праздник Хануки – это веселый, светлый праздник. Так давайте вместе будем Нью-Йер и Хануку встречать. Так давайте вместе будем петь и танцевать. Встали все. Ребятки, а что вот это такое? Дрейдл! А когда мы играем в дрейдл? На какой праздник? На Хануку. На Хануку. А мы знаем песенку про дрейдл? Да! Хорошо, встали все. Красиво, ручки за спинки поставили. Громко поем. Все поем. I have a little dreidel. И все папы и мамы будут записывать наш рецепт. Взяли картошку.
поздравляли меня, детки? Да. А что надо сказать? Спасибо. За что? Что пришел? Спасибо, что пришел. А теперь давайте все скажем. Здравствуйте, дедушка Мороз. Говори все вместе. Здравствуйте, дедушка Мороз. А что у меня там в мешке, кто знает? Подарки. Конечно, подарки. Ну, хотите подарки? Да. Кто хочет подарок? Я. Да. Ну, надо тогда потанцевать, показать дедушку мне, что Мороза умеете. Дедушку Мороза порадуем, да? Порадуем дедушку Мороза. Ну, потом получите. Хорошо. Встаем мы все, делаем кружочек, а будем танцевать вместе с Дедом Морозом и Снегурочкой. Кружочек. Скорее делаем. Кто хочет стоять рядом с Дедушкой Морозом? Держи. Я. Вот, давайте. Дедушка Мороз, кто хочет? Я. Сейчас. А он в следующий раз будет с тобой танцевать. А ты сегодня со Снегурочкой. Сейчас будешь со Снегурочкой. Вот. Так, вот сюда. Вот она хотела. Вот здесь. Замечательно. Все. Мы поем красиво. Лыжи, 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 л
Дедушка, давай девчонок, смотри, не забудь позвать, и мы научимся с тобой вместе танцевать. Да что, дедушка, мы тебя хлопаем. Сегодня на улице не холодно, да? Но скоро будет мороз, и он на что сделает? Заморозит. А когда снег и ветер, это как называется? Кутерьма. Кутерьма. Побежали все. А вон Ева. Вот Ева. Примерзай кому хочешь. Правильно, Сара. Держи своего брата. Правильно. Не выпускай его. Никогда. Да, вы третий спинку. Все, отморозь нас, дедушка. Оп, отморозились. Набежали. Лед, кутима. Здравствуй, зимушка, зима. Хлеб, лед, кутима. Здравствуй, зимушка, зима. Хлеб, лед. Ева, ищи Полину. Надо Олю ищи, Олю. Дедушка, проверь, прибыль. Ева, вон Анечка, бегом к ней, Ева. Ева, бегом к Ане, Ева. Носиками. Девочка, вот Анечка. Носиками. Носик. Ну, молодцы. Ань, фриз. Опа. Вот и все. Катались и приморзли на скопах. Ева, беги Анечку ищи. Точно, держи ее, Габик, держи. Не хочешь, примерзли. Снегурочка, ты сама приморзь, Анечка. Вот так вот, хорошо. Вот так хорошо. Все. Молодец, Ева. Анфриз, дедушка, анфриз. Все, отморозились. Так, отморозились. Дальше. Вот настали холода. Ну и что же? Не беда. Мы мороза не боимся. Мы боимся мороза? Нет! Мы будем прятаться в дома? Нет! А мы будем играть во что? Снежки! Снежки будем играть. Кидай! И папа, и мама, кидай! Ты крош!
Снежками. Он и хотел растаять. Он играть хотел. Ну давай, дедушка, посиди. Хочешь послушать, как наши детки выучили стишки для тебя? Ну только если не буду громко рассказывать. Да. Громко, громко. Сарочка и Ириночка выходят сюда красиво. Сарочка начинает. Стали девочки наши, стали и промокли. Браво! Риночка! Мишка по лесу идет, где мороз, он зовет. Приходи, поскорее возьми тебя, Рузель. Ай, молодец! Браво! Садись. Гави и Олечка выходят. Гави. Гави идет красиво, свой стишок рассказывает. Олечка, иди сюда. Вот так, стой ровно, вот так. Давай, Габи, вот это сейчас не надо делать. Давай, красиво. Тихо. Габи, красиво. Ах! Как весело. Сейчас, сколько несутся. Браво! Умница! Олечка, Григория, ты еще не рассказала. Давай, моя хорошая, давай, красиво. Габи, стой, жди Олечку. Красиво, Олечка. Хороша. Зелена. Ёлочка. Красавица. Да чего же она? Всем ребятам нравится. Молодец. Садитесь красиво. Кажется, снежок хрустит. Кто-то к нам сюда спешит. Посмотрите. На пушке показались чьи-то ушки. Бряночка выходит сюда, красиво стишок рассказывает. Громко. Заячка гулял, я под елочкой скакал. Вместе. Снова бряны. С белкой, зайкой, мама бряны. Все пойдем на елочку, будем веселиться. Браво! Умница! Умница! А Лайчик выходит, свой стишок красиво рассказывает. Лайчик улыбается, на елку собирается. Вынул носик, вынул хвостик, вынул ухо, вытер шуфа, подел бантик, так как фантик. Браво! Thank you.
Анечка выходит и Джоник. Идем, Джонечка. Давайте мальчика поставим в виде исключения в серединочку. Давай, моя умница. Вот так, красиво. Евочка начинает громко. Снег. Снежок. Замело. Дорожки. Снег. Снежок. Тает. Молодец, молодец. Джоник красиво рассказывает, тишу громко. Новый год, молодец. Стой, стой, стой. Анечка рассказывает. Снег идет. Снег идет. Здравствуй. Здравствуй. Ничего. Новый год. Да чего ж у нас, Анечка, веселый. Возле елки хоровод. Поклонили всех, поклонили. И бегом. Бегом, мои хорошие, на голову. Снег летает за окном. Плавно в воздухе кружится. И снежинка на ладонь сказочной звездой ложится. Сейчас вам пургу поднимем, и вы под ней должны будете пробежать. Вы готовы? Да!
Бежим вот туда и не толкаемся. Хорошо? Раз, два. Раз, два, три, побежали. Настоящий снег. Что это, дети? Снежинки, правильно. Родственницы, правильно. Красивые какие. Не трогаем, подождите. А сейчас, ребят, не надо, капочка, подожди. Мы сейчас возьмем наше полотно белое, наш сугроб, и будем собирать их туда красиво, красиво. Собираем. Все вместе, раз, два, начали? Пойдем сюда, пойдем. Внутрь. Молодцы. А вот еще здесь есть, смотрите, еще здесь есть. Все, все собрали мои. Собрали, собирайте. Дедушка Мара, слушай, что это было. Стоп! Молодец, Марина! Молодец!
мальчик снежинки. И на празднике сейчас потанцуем мы для вас. Даем мы все погремушки, все мальчики, выходите в круг. Погремушки, погремушки в круг встают красиво. Петрушки, погремушки. Красивый кружок сделали. Саша, красиво сидит. Поднимите сюда. Эдмон, сюда вставай. Вот так. Опс. Дэнни, вставай на свое место. О, хорошо. Пошли. Галопом. Браво!
Снежок, пусть собачки к нам придут в этот славный Новый год. Символ года в этом году, да? В будущем собачка году. Собачка наша. Будут собачки. Давай. У нас сейчас будут танцевать маленькие, красивые. Девочка выходит красиво на середину. Бегом, бегом, бегом. Олечка. Давай. Серединку. Полинушка встает. Вставай, Полинушка. Девочка. Ева. Вот сюда. Вставай ближе. Иди сюда ближе. Вот так. Мои собачки встают. Все. Вот они, мои умницы. Косточки готовы? Все. Лапочки сделали, собачки. Как они у нас лают, собачки. Опустили ручки. Ева,
сказать? А, детки пели, веселились, не ленились танцевать. Вот пришла, наверное, пора подарочки им раздать. Подарки, подарки сейчас буду раздавать. Вы так хорошо танцевали, так стихи нам рассказывали. Такие все умницы, красивые, слушались, никто не плакал. Умницы, замечательные детки. Сейчас будем раздавать подарки. Сидят, сидят все, сидят, сидят, всем дадут подарки. Тогда есть основания утверждать, что это Новый год приближается. Когда ты веселишься целый день, и все вокруг тебя улыбаются, то никаких сомнений нету здесь, что это Новый год начинается. Покажи подарок, покажи, какой у тебя подарок. Опа! Фотографию с детками на фоне елочки. Милости просим. Наше выступление закончилось. Спасибо. И вам спасибо.